Всем привет! Сегодня будет немножко теории и немножко практики. А разговор мы сегодня будем вести о следующем. Как же сварить арматуру? Быстро и надежно. Не всегда есть под рукой болгарка, либо другой шлифовальный инструмент, чтобы правильно разделать кромки. Начнем с теории. Три варианта, третий из которых я покажу. И идеальный вариант, чтобы сварить две арматуры вместе. И, как бы самый надежный, с усилением. Вот первая арматура, вот вторая арматура. Здесь еще вот две арматуры можно будет взять и проварить вот так вот. С этой стороны, перевернуть и наложить швы также с двух сторон. Ну, еще и здесь. Самый надежный вариант. Либо так называемый шов в ванночку, или ванный шов, когда используется такая вот U-образная в сечении пластина изогнутая. Вот, и как бы проваривается вот здесь, вот прям заливается металлом. То есть, если представить, что она с той стороны надета, эта U-образная пластина, дает достаточно надежный шов на разрыв, очень прочный, усиленный получается, да. А в быту приходится часто сваривать арматуры для всяких заборов, для всякой фигни, можно вообще не париться. Как делаю я? Если нужна просто красота, для фундамента и для тех работ, которые как бы, потом будет невидимым, все это зальется бетоном, либо в каких-нибудь скрытых от глаз местах, где не нужна красота, а нужна прочность. Вот так вот можно арматуру соединить внахлёст и проварить с двух сторон. Идеально будет держаться. В любом другом месте она лопнет, треснет, но только не здесь. При условии, если вы хороший сварщик. А не тот, как можете посмотреть, у меня один ролик в рилсах. Пришли мне вот заборчик устанавливать, какие там сварщики пришли. У них нету ни маски, вернее, маска у них есть, она валяется. Краги есть, это все валяется, он вот тычет электродом. Конечно, в этом случае будет гадость. Так, если нужен крепкий шов, это все потом зальется бетоном, либо в невидимых местах, значит делаем вот так. Если нужна красота, но не важна прочность, как делаю я? Выставляю вот зазорчик небольшой, обвариваю. Внутри, конечно, будут поры, не провар небольшой. Но если прям вот такая супер прочность не нужна, этого достаточно. Потом это все болгаркой обтачиваю и красиво. Но не так прочно, как остальная арматура. Если нужна прочность и красота, такой вариант, стыкануть вплотную, немножко развести и организовать зазор уже не пойдет. Потому что внутри не хватит металла, будут, во-первых, поры, не провар будет. На толстой арматуре. Здесь вот эта арматура десятка, ее можно и насквозь проварить, в принципе. Вот с таким зазором взять электрод троечку, проварить можно насквозь, это фигня. Я взял его для примера. А достаточно толстую арматуру уже не прокатит, надо будет обязательно разделывать. То есть первый вариант нам не подходит. Как делается правильно? Берется арматура, вот таким образом это все разделывается, снимается фаска, кромка, притупляется и проваривается. Вот таким это образом все берется и проваривается. Лишнее обтачивается. Если не нужно усиление, обтачивается за подлицо. Если нужен шовчик усиленный, то как бы вот таким макаром все это обтачивается.
достаточно красиво и презентабельно. Есть третий вариант, которым я пользуюсь, такой компромиссный вариант, где не нужна сверхпрочность, как в этом случае, но нужна красота. Ну и не такая гадость, как вот в первом варианте, когда арматура достаточно толстая. Сейчас я вам расскажу, а потом покажу. Значит, для примера у меня арматура 10, но что было под рукой, толстой нету, к сожалению, сейчас. 10, как я уже говорил, она спокойно проварится с таким зазорчиком. Вообще фигня. Ну, толстая арматура будет там. Как я делаю? Беру арматуру, значит. Беру сварку. И вот здесь вот формирую такую точку. Посередине формирую такую точку. И с этой стороны также. Сейчас я вам покажу, чтобы вы поняли, о чем идет речь. То есть здесь будет точка и здесь будет точка. Вот арматура. Вот здесь вот такой вот наплывчик в виде полусферы. И с тем, что стыкуем. Также делаем вот эту вот полусферу. И что у нас получается? Что-то типа вот этого варианта. Здесь уже провариваем. Сейчас я вам все покажу наглядно. Электрод возьму рутиловый МР3. Для таких работ лучше использовать электроды с основным покрытием, так как они предназначены для ответственных и сверхответственных соединений сварных швов. Рутил — это так, баловство для заборчиков, я считаю. Ну, так как у меня арматура 10-миллиметровая, электрод как раз в самый раз будет 2,5 миллиметра. Вот, представим, что арматура вот у нас вот такого вот диаметра. И электроды у меня 4, 3. Пока я готовлю здесь сварку, разворачиваю, вы можете пока подписаться на канал, поставить пальцы вверх. Это первое мое видео в таком формате, где есть и теория, и практика. Пишите в комментариях, нравится ли вам такой формат, не нравится вам такой формат. Вот такие вот капельки получилось. К сожалению, арматура тонкая. Тут капельки почти на весь диаметр получились. Ну, смысл понятен, я думаю. При стыковке получается что-то похожее на разделку. То есть, если даже вот такой еще зазорчик взять, можно будет спокойно проварить, и качество будет отличное. Чем я сейчас и займусь. Сейчас металл немножко подостынет, отобью шлак и глянем, что внутри. Вот и наш результат. Сделал шов без усиления, чтобы было видно, каким образом лежит металл. Особо так, не заморачивался насчет совмещения арматур, видите, немножко криво стыканул, но можно и лучше сделать, но простите за криворукость. Вот такое вот получилось. Как думаете по поводу способа? Имеет ли место или нет? Как считаете? Что по прочности? Можно распилить, посмотреть, что там внутри. Кстати, я пилил уже, я вот таким образом отвертки ремонтировал, всякие прутки стыковал. Металлоконструкции, арматуры в том числе. Пилил. Внутри нету ни зазоров, ни пор. Давайте взглянем теперь на результат. Что получилось? Ну, в общем, видно, да? Арматура та же самая.
Шов тот же самый. Чтобы не сказали потом, мошенник подменил арматуру, распилил посередине. Вот все по-честному. Поглядите. Пилил болгаркой, нет у меня ленточной пилы. Так что делимся в комментариях, как считаете. Хороший способ, плохой способ. Делитесь вашими способами, какими-то лайфхаками. С удовольствием прочитаю, обсудим. На этом прощаюсь с вами. Всем пока. Всего хорошего.